Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Дорогие зрители, гости канала, не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых видео. Огромное спасибо вам заранее за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за ваши подписки. Огромное спасибо всем тем, кто делает донаты и поддерживает мой канал. Земной вам поклон. Тема сегодняшней отсыпочки звучит так. Послание от Вселенной для вас. Причем срочное послание. Давайте посмотрим, что так спешат вам рассказать высшие силы. Что нужно знать, о чем, может быть, хотят предупредить, либо попросить, на чем настоять. Посмотрите, пожалуйста, на песочек. Настройтесь на мое гадание. Подумайте о своей жизни, мысленно либо вслух. Задайте такой вопрос. Какое срочное послание от Вселенной мне нужно получить, узнать, услышать? Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую нужную, самую лучшую и самую полезную информацию. Давайте посмотрим, что же тут высшие силы спешат рассказать, что вам нужно знать. Так, три паруса. Угу. Ну, мои дорогие, я начну снизу. Событий тут много, вас, видно, много будет, поэтому каждый ловите себе. Вот прям мысленно, да, вы услышали предсказание, и вы его принимаете. Не забудьте об этом написать в комментарии «принимаю», да, как будто бы подтвердить. Так, во-первых, здесь идет момент зачатия. Зачатие, причем, если будет зачатие, то два ребеночка. Это либо близнецы, либо двойня. Также это встреча человека, который равный вам по духовному состоянию, может быть, похож на вас, либо внешне, либо внутренне, то есть какая-то схожесть идет. И здесь два кольца идет, это браки, причем брак это обручение, и брак на какой-то вот, это и официальный брак, и брак, например, заключенный по какому-то ритуалу, да, какие-то могут быть там, ну, церковный брак, да, либо там никях, либо это, не знаю, какой-то обряд, да, где вы даете друг другу обеды, клятвы. То есть какой-то вот такой момент происходит, потому что два кольца вышло. Здесь и помолвка вышла, и вот именно заключение самого брака. Причем брак, который будет заключен, он как-то быстро, очень быстро даст результаты. То есть либо какой-то переезд будет, перемещение там, жены, мужа, либо зачатие, беременность, как это быстро произойдет все. Либо кто-то вот из детей, например, взрослые дети, да, вот, например, женятся уже, ну, зрелые люди, да, и у них есть взрослые дети. И вот эти взрослые дети как-то быстро примут в семью нового папа, либо новая мама, да, то есть какой-то момент такого быстрого принятия. Как-то у вас очень быстро все пойдет, очень гладко, но вы вдвоем будете чувствовать себя очень прекрасно. Но обстоятельства внешние какие-то будут достаточно как шторм, вот какой-то, вот, знаете, очень сильный шторм в море, а вы в маленькой лодке. Смотрите, кстати, это может касаться и примирения уже людей, которые в браке. Например, вы в браке, и вы по каким-то причинам расходились, расставались, между вами были паузы. Может быть, даже вмешательство каких-то третьих, десятых лиц. Здесь будет примирение, и здесь как будто будет возрождение брака, либо выход даже отношений на какой-то совершенно новый уровень. Здесь я вижу, что против вас как будто бы очень много людей. И вам именно от Вселенной идет такой посыл, что ваша маленькая лодочка, да, она маленькая, и вы там вдвоем. И кроме вас никого нету, это огромный океан, да, и вас кидает эту лодочку, и вам очень страшно, что вот-вот она, ну, просто таки разобьется об эти волны, либо с очередной такой огромной волны она упадет и вдребезги. Вот высшие силы говорят, что да, вас поштормит, вас покидают, но они сделают все, чтобы вас сохранить. Единственное, что они вас просят, чтобы вы не просто закрыли глаза и, ну, приняли свою судьбу, а чтобы вы хотя бы немножечко сопротивлялись тому, что происходит. Почему нужно сопротивляться? Да потому что вокруг вас как будто бы есть люди, либо обстоятельства, либо жизненная какая-то ситуация, которая против вас. То есть, ну, вот какой-то настрой идет негативный в вашу сторону, либо есть проблемы у вас нерешенные, либо проблемы у вашего партнера,
Либо люди, которые, вот там, например, там какие-то бывшие, не знаю, там родители, даже могут быть какие-то бизнес-партнеры. Вот кто-то вмешивается, кто-то мешает. Кому-то очень сильно не хочется, чтобы вы были счастливы, чтобы ваша семья была счастливой, чтобы ваша пара была вот в счастье, в неге, в спокойствии. Да? Постоянно кто-то будет вмешиваться, и кто-то будет влазить. Почему очень важно рулить этой лодочкой? Почему важно грести, да? Даже несмотря на то, что шторм? Потому что отбиться от этих людей. Вы должны отбиться, вы должны доказать, что вы способны за друг друга побороться, что вы способны принимать боль либо ошибки своего партнера. Вы должны показать всем, что вы не сдадитесь просто так, и что вы действительно любите. И тут какой-то момент даже, может быть, самопожертвование должен произойти. То есть вам нужно доказать, что это счастье вы оплатили, да, что вы готовы за него побороться, что вы не упустите эту возможность стать счастливым человеком. То есть, ну, даже вот я не хочу такого предсказания делать, но тем не менее, то есть, если вы забеременеете, то там может быть какой-то риск, может быть, да, либо придется там на сохранение лечь. Это не страшно. Страшно, если вы не будете ничего делать, то есть следовать советам врача, либо понадеетесь на авось. То есть, если вы показываете Вселенной, что да, вам нужен этот человек, вы его принимаете, вы готовы за него побороться, то у вас все будет хорошо. И то же самое с беременностью. Если вам детки эти нужны, если вы готовы вынашивать сразу двоих, то покажите это Вселенной, что вы, вопреки всему, да, вы станете мамой. Вот такой момент идет. Через испытания, через вопрос, почему так складывается в вашей жизни? Да потому что к вам идет просто какое-то невероятное счастье. Невероятное, потому что я даже не могу придумать слово вот, и описать. Я вижу, что вам прям дается вот свыше какой-то огромный дар. И вот эти отношения, либо эти дети, это и будет этот какой-то... Ну, он бесценный, этот дар, понимаете, бесценный. И чтобы вы его действительно к нему относились, мы же что больше всего любим и к чему мы бережнее всего относимся? То, что нам дается с большим трудом, с большим, не знаю, там, с большой нагрузкой. Вот это мы очень ценим. Если что-то дается нам легко, просто, то для нас это и особой значимости не имеет. Да? Вот именно эта ситуация здесь разыгрывается. Дальше смотрим. Здесь у вас вот такая птица прилетела, хищная птица, это какой-то сокол, ястреб, я не знаю. То есть хищная птица, которая несет какие-то вот новости. Смотрите, есть человек, который на вас позарился, да, либо на что-то ваше зарится. Человек хищный, человек не робкого десятка, и человек, которого нельзя просто так обойти. Вот этот человек что-то от вас будет хотеть, требовать и добиваться. Возможно, кстати, по вот этому ястребу могут проходить суды. Суды достаточно жесткие, длительные, и вы как будто бы с системой боретесь. Тут даже не со своим оппонентом вы будете бороться, а как будто бы с системой вы будете бороться. Здесь я вам скажу такую вещь, что вам здесь очень важно понимать, систему, ее нельзя впрямую побороть. И нельзя вот эту птицу, да, там, не знаю, на поводок посадить. Да, она все-таки летает, и не так-то легко ее поймать. Вам нужно какой-то хитростью действовать, какой-то смекалкой, каким-то вот умом своим, да, житейским. Подключайте людей опытных, интересуйтесь этой темой, изучайте ее. Вы найдете какой-то нестандартный подход, какой-то нестандартный путь в неожиданном месте. Это может быть интернет, это может быть какое-то комьюнити, общение. Случайно с человеком познакомитесь, а он вам какую-то историю расскажет, которая, ну, как, знаете, как эврика, повлияет на вас, вы придумаете выход. Плюс обязательно участие профессионалов. То есть не бойтесь человеку задавать вопросы по поводу его квалификации. Понятно, что приличие приличиями, но поверьте, от этого будет зависеть ваше будущее. То есть здесь Вселенная говорит, что вам ничего и никогда просто так на голову не упадет. Вы пока еще не дошли до такого уровня сознания, когда вам будет падать. Но при этом вам всегда будут даваться такие лазеечки, веревочки, подсказочки, когда вы сможете благодаря себе, своему уму, своим каким-то деловым качествам вы сможете выходить в победителя. С этой системой вы долго будете бороться. Еще раз говорю, если вы проявите всю свою активность, то вы получите прекрасный результат. Если вы где-то опустите руки, извините, эта система вас просто скомкает, перемолит.
Вот такой момент идет. Вас предупреждают, что здесь очень тонкий лед, и вам нужно будет ходить очень аккуратно. Почувствуйте себя просто сапером. Понимаете, да, что сапер не имеет права на ошибку. Вот и у вас не будет права на ошибку. Поэтому не принимайте быстрых решений, не идите на поводу у своей психики. То есть, знаете, как-то все равно ничего не получится, будь что будет. Нет, так нельзя. Здесь нужен подход очень такой, знаете, прям пальчиком нужно прощупывать каждый сантиметр. И тогда вы выйдете, у вас все получится, вы сломите эту ситуацию. И за этой ситуацией вас ждет большой дар, большая награда. Прям так, знаете, прям сразу же, буквально там на следующий день вам что-то крупное упадет либо на счет, либо в руки, либо какая-то возможность вам откроется. Сразу же вас наградят. Потому что вы здесь столько затратитесь энергетически, столько вы здесь, прям пободаетесь, поборетесь, что, вот как один, я не знаю, целую армию победил. Вот такое будет у вас ощущение. Кстати, для кого-то вот это будет очень неоценимый опыт. Благодаря вот этой ситуации, да, борьбы против системы, вы, может быть, даже какую-то профессию новую приобретете, либо вы станете каким-нибудь консультантом, может быть, даже захочется где-то поучиться и консультировать, и помогать таким же, как вы, которые попали в очень сложную, щекотливую ситуацию. Дальше, мои дорогие, 3 паруса. 3 паруса идут. 3 паруса, но при этом они в очень правильном направлении, да, то есть ветер дует в правильном направлении. 3 паруса – это 3 возможности. 3 возможности вам будут открываться. 3 возможности для вашего дома, для вашего сердца и для вашего окружения. Уж не знаю. То есть, Смотрите, для дома это смена места жительства. Для сердца это любовь, новая любовь, либо восстановление в любви, в любовных отношениях. И для вашего окружения это, знаете, вот как больше как философское идет понятие, это то, что вы станете гуру в своем окружении, учителем, наставником, помощником. К вам будут эти люди, и вы будете давать им советы и рекомендации. Плюс ваше окружение, оно полностью очистится. То есть там не будет дурных, злых людей, которые вам вреда желают. Там будут исключительно ваши последователи, ученики и те, кто вас искренне любит. То есть вот этот момент очень важный. Дальше идем. Здесь у вас люди, которые стучат в закрытые двери. Эти люди стучат к вам. Двое стучат в вашу жизнь, и двое хотят с вами разговор. Но вы от них закрылись, и вы не пускаете. Будьте готовы, что они будут настаивать. По крайней мере, один человек очень сильно настойчиво будет действовать в вашу сторону. Вы, мои дорогие, пересмотрите свое отношение к этому человеку. И знаете как, понятно, что человек мог насвинячить, да, мог какую-то нехорошую вещь совершить, либо какой-то поступок совершить нехороший. Но нужно прощать, нужно открываться, и нужно иногда прикрывать один глаз и подавать руку. Вот вас высшие силы, Вселенная просит обратить внимание особенно на этого человека. Этот человек вам либо уже пишет, либо начнет писать, но тут только не только звонки, не только писанина, но тут еще и звонки идут. Причем даже лично может человек вот прям появиться перед вами. Поэтому, конечно, нужно какой-то жесткий режим, но тем не менее позвольте человеку хотя бы высказаться, выслушайте этого человека. У человека есть что сказать, какие-то там есть подводные камни, и есть моменты, которых вы не знаете, которые могут кардинально поменять ваше отношение к этому человеку. Он сможет оправдаться и сможет доказать, что не настолько уж он плох и не настолько он потерян. Дальше у вас идет человек с такой вот, знаете, вот как, веер, что ли, да, вот такое опахало, да, лопатка такая. Это человек, который стоит у вас за спиной и который может что-то у вас забирать, что-то присваивать себе ваше. И вы этого человека вроде замечаете, вроде вы понимаете, что что-то не так, но при этом вы ничего не делаете. Это может быть связано либо с работой, либо, может быть, родственники что-то ваше себе там забрали, либо там на даче соседи у вас там что-то себе забирают. Если вы ничего не будете делать, то этот человек, извините, обнаглеет, и он просто у вас все заберет. И потом очень трудно будет это все вернуть и отобрать. То есть, понимаете, как бы момент такой. Все, что важно, должно быть у вас. Если вы что-то кому-то даете и дарите, это должно быть по вашему желанию и по вашей воле. Самолично, чтобы кто-то что-то присваивал, нельзя. Присмотритесь к своему окружению. На работе, в семье, среди родственников, либо вот среди соседей, близких. Кто-то что-то у вас явно забирает, причем уже гребет лопатами. Будьте аккуратны, потому что этот человек, он обнаглеет и практически все может у вас забрать.
Самый главный рисунок – это у нас петушок вышел. Петушок, причем такой, который выше всех стоит и смотрит по сторонам. Ну, я так скажу, это озарение. Это озарение, это рост, интеллектуальный рост, это возможности и это высокое положение. Высокое положение, которое к вам придет. Вы себя почувствуете вот таким важным, высоким, статусным человеком. Так сложатся обстоятельства, что вы будете в какой-то роли именно вот такого статусного, высокого человека. Вам не нужно отказываться от этой роли. Может быть, это роль судьи какого-то, может быть, это роль там, присяжного, может быть, это роль какого-то, я не знаю, человека, который решает какой-то важный вопрос. То есть все взоры на вас, и все смотрят, куда вы повернетесь, в какую сторону вы повернетесь, какое решение вы примете. Мои дорогие, прежде чем принимать решение и принимать эту роль, либо отказываться от нее, подумайте, что полезного вы можете дать обществу, да, и что полезного вы можете получить от общества. Потому что эта роль, это как какая-то тренировка для вас идет на ваше будущее, на то, что вам в будущем по судьбе. Поэтому еще раз говорю, ни от чего не отказывайтесь. Даже вот от самых каких-то сложных задач, которые будут ставить перед вами, либо на вас возлагать, вы совсем справитесь. Но отказавшись, вы себя отбросите просто на несколько лет назад. А это не самый лучший вариант для вас. Поэтому принимайте, ничего не бойтесь и знайте, что, во-первых, за вами всегда присматривают, вам всегда помогают. И вам подсказки идут. Причем подсказки могут идти и во снах, и от людей, и от даже каких-то, я не знаю, там радио включили, и вам там в песне подсказка идет. То есть вот такой момент может происходить. Поэтому, мои дорогие, берегите себя. Вселенная с вами, она вас любит, высоко ценит и, да, воспитывает как может, как умеет. Принимайте, не отказывайтесь от этих уроков и воспитания. Знайте, что за кнутом всегда приходит пряник. На этом у меня все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.